Маленький сюжет гондола. Мы хотим вам показать, как они проплывают под нами, под этим мостом. И сейчас мы вам покажем, как они выплывают на той стороне, пожалуйста. Вот. Вот такая она Венеция. Красивая. Люди отдыхают. Очень много катеров, лодок. Здесь автобусы, на самом деле, это тоже катера. Гондола она стоит немножко дороже, каких-то 100 евро, чтобы покататься вокруг э, этого города. И мы вам расскажем, покажем больше красот. Очень много туристов, на самом деле, прям ну, иногда даже пройти трудно. Но в любом случае мы постараемся вас провести по этим тонким, маленьким улочкам, мощенным камням и расскажем вам интересного много. Оставайтесь с нами на связи. До скорого. Ходили по Венеции, смотрели на эти все сувениры. И потерялись. Потерялись. Узкие улочки. Мы не знаем, куда выйти. Где море. Где каналы. Где вокзал. Куда ехать. В Венеция такой большой. Площадь занимает. Вам они говорят. У нас есть идея. Мы, наверное, сейчас возьмем у кого-то в аренду эти скутеры маленькие вот такие, да? И точно, точно. Скорее всего, возможно, найдем выход из этой истории. Но пока давайте пройдемся, покажем вам, как много здесь продают всякого, наверное, нужного и не очень нужного товара. Интересно, да? Посмотрите, ну, например, вот там. Очень много аксессуаров для женщин. Сумочки и так далее. Ну, наверное, вам будет интереснее, если вы сами приедете и посмотрите, что здесь происходит. Ждем вас. Мы рады вас приветствовать в городе Венеция, Испания, Италия, Испания. Италия. Красивая Италия. Венеция, знаете, каналы и так далее. Мы еще вам покажем в ту сторону. Ну и хотим вам показать маленький такой коллаж, да? Давайте пройдем с нами. как вертозно играет да? скрипач на скрипке а, на самом деле мы чувствуем эту мелодию Венеции да? и хотим вам показать саму Венецию немножечко, чтобы вы увидели с этой мелодии и слушая ее вы сейчас увидите прекрасные каналы Венеции вот а, мы находимся в центре этого города на самом деле очень красивый город мы больше вам расскажем покажем сегодня поэтому обязательно оставайтесь с нами прекрасное место очень много туристов сегодня жарко плюс 30 35 где-то жара ну, неимоверная на солнце на самом деле поэтому вот такие дела так что будьте добры оставайтесь с нами на связи Добрый день! Сегодня 15.07.14, то есть ровно середина лета. Мы находимся в, южное, в берег Италии, город Ганоа. Это недалеко от Франции. Вот если туда проехать чуть дальше, два часа отсюда Ванница, там дальше Канны, да. Очень красивый, на самом, на самом деле, очень красивое побережье. Это Средиземное море. Мы купались, теплая водичка. Сегодня где-то в районе 20+. Плюс. А вот, молодежь и народ отдыхает посмотрите и, и спортом занимаются и походу и загорают отдыхают там и настольный теннис, То есть, хорошее такое место как всегда привозят нам новые товары из Китая мы видим да но это бывает походу вот можете видеть рядом горы очень красиво тоже да потому что вот ту сторону мы проезжали к Милану там мы ехали среди гор ну наверное где-то час да и Красивые горы, тучи врезаются прямо в эти горы и так далее. Так что ну, оставайтесь с нами, покажем вам больше и увидите интересные места Италии и может быть не только Италии, но и Франции, вот там, вот в той стороне. До следующего эфира.